Добрый день, друзья! В этом обзоре декабрьские цены на Volkswagen. Volkswagen Passat 2011 года. Дизель 1.6. Механика. Цена 6900. Volkswagen Passat из Франции, 2006 год, 2 литра дизель, автомат, пробег 256 тысяч, цена 3700. Volkswagen Passat из Германии 2004 года, дизель 1.9, механика, пробег 218 тысяч, цена 2650. Volkswagen Golf Plus 2006 года, дизель 2 литра, механика, цена 3200. Volkswagen Passat из Франции 2012 года, 1.6 дизель, механика, пробег 221 тысяча, цена 7200. Volkswagen Polo из Франции, 2011 год, бензин 1.2 литра, механика, пробег 92 тысячи, стоимость 4850. Volkswagen Caddy 2008 года, дизель 1.9, механика, пробег 246 тысяч, цена 4650.
Volkswagen Golf Plus из Германии. 2006 года. Бензин 1.4. Механика. Пробег 230 тысяч. Цена 4250. Volkswagen Passat из Франции. 2015 года. Дизель 1.6. Автомат. Кожа. Цена на экспорт 10 700. Volkswagen Passat 2001 года. 1.9 дизель. Механика. Цена 1450. Volkswagen Touran из Германии. 2004 года. 2 литра дизель. Автомат. Цена 3000 евро. Volkswagen Passat 2007 года, дизель 1.9, механика, пробег 270 тысяч, цена 3950. Volkswagen Golf 2000 года, 1.9 дизель, автомат, пробег 220 тысяч, цена 2150. Volkswagen Passat из Франции. 2006 года. Дизель 2 литра. Механика. Пробег 220 тысяч. Цена 3590.
Volkswagen Golf из Германии. 2011 год. 1.6 дизель. Механика. Цена 5500. Volkswagen Passat CC 2017 года, бензин 2 литра, автомат, кожа, цена 17600. Volkswagen Passat из Германии. 2006 года, 2 литра дизель, механика, пробег 219 тысяч, цена 3850. Volkswagen Golf из Голландии. 2001 года, 2 литра бензин-газ, механика, кожа, пробег 251 тысяча, цена 2150. Volkswagen Passat 2009 года, 1.9 дизель, механика, пробег 133 тысячи, цена 5000 евро. Volkswagen Passat 2014 года. 1.8 бензин, автомат, кожа, пробег 100 тысяч, цена 9500. Volkswagen Passat 2001 года, дизель 1.9,
Механика. Цена 1700 евро. Volkswagen Golf 2009 года. 1,9 дизель, механика. Цена 4250. Volkswagen Passat из Франции, 2010 года, 2 литра дизель, механика, пробег 246 тысяч, цена 5300. Volkswagen Passat 2001 года. Дизель 1,9. Механика. Комбинированный салон. Цена 2150. Volkswagen Polo из Франции. 1,4 дизель, механика, пробег 213 тысяч, цена 2950. Volkswagen Jetta 2012 года, дизель 2 литра, механика, кожа, цена 8300. Volkswagen Passat 2008 года, 1,9 дизель, механика, пробег 195 тысяч, цена 4250. Volkswagen Golf Plus 2010 года, дизель 1,6,
Механика, пробег 141 тысяча, цена 6300. Volkswagen Passat из Франции. 2003 года, 1,9 дизель, механика, цена 2250. Volkswagen Passat 2005 года. Дизель 1,9, механика. Цена 2750. Volkswagen Golf 99 года, 1,9 дизель, механика, пробег 197 тысяч, цена 2100. Volkswagen Passat 2007 года. 2 литра дизель, механика, пробег 227 тысяч, цена 4350. Volkswagen Golf Plus из Германии. 2008 года, 1,6 бензин, автомат, пробег 187 тысяч, стоимость 4800. Volkswagen Golf из Германии. 2005 года. Дизель 1,9. Механика. Цена 3200.
Volkswagen Passat из Франции. 2007 года, 2 литра дизель, механика, пробег 238 тысяч, цена 3650. Volkswagen Golf 2001 года, дизель 1,9, механика, цена 1850. Volkswagen Polo из Франции. 2008 года, 1,4 дизель, механика, пробег 221 тысяча, стоимость 2650. Volkswagen Passat 2007 года, дизель 2 литра, механика, пробег 194 тысячи, цена 3900. Боковое водительское зеркало лежит в салоне. Volkswagen Golf 99 года, 1,9 дизель, механика, цена 1350. Volkswagen Jetta 2015 года, бензин 1,8, автомат, пробег 100 тысяч, цена 9950. Volkswagen Passat 2002 года, дизель 1,9, механика, цена 2250.
И Volkswagen Golf из Германии 2011 года, 1.4 бензин, автомат, стоимость 6950. На этом декабрьский обзор Volkswagen закончен. Смотрите нас. Если интересно, ставьте лайки, пишите комментарии. И кто не подписался, подписывайтесь. Всего доброго!